Стыкуем профиль шток с другими видами профилей. В данном случае у нас ПК-5. Все профиля практически, которые есть, кроме демпферной системы, стыкуются одинаково. Вырезается специальный усик и подгоняется друг к другу. Сейчас я вам это все покажу. То есть наш так называемый усик должен выглядеть вот так. Нам надо будет подогнать профиль и придать форму гарпуна, чтобы у нас он вышел в уровень. Для этого у меня есть вот специальное лекало. Мы представляем профиль и просто рисуем, очерчиваем профиль с гарпуном. И вырезаем вот эту вот форму болгарочкой. И он у нас будет выглядеть вот так. Вот он наш реальный узел. Просто берем гарпун, так для проверки подсовываем и подгоняем. Все, здесь не будет ни ступенек, ничего.